В Украине даже победительница шоу «Битва экстрасенсов» не смогла предсказать, сколько же она заплатит в декабре за коммуналку. У украинских женщин есть традиция – гадать на суженого в день святого Андрея. Давайте посмотрим, как же это делали женщины «Дизель-шоу». Глубока река, глубокая река, расскажи ты мне, где взять мужика? Мне уже пора, скоро 30 лет. Вот морщины есть, а его все нет. Мне не важен рост, мне не важен вес, важно, чтобы был регулярный секс. Можно, чтоб крапел и немного пил. Главная река, чтоб он был банкир. Придумана на зиму в Таиланд летом юрбана, и меня везде, вдруг мой подкадет, а под мир всю жизнь пусть. зеркало скажи, как любовь придет. Сиськи увеличь, попу подкачай. Фотки голые срочно выставляй. Я же не прошу жизнь гулящую, я любовь ищу настоящую. Настоялся. Где же ты, любовь, долгожданная? Голый тебя жду на диване я. Все класс откнись, окаянная. Если вы банкир, я хоть в сауну. Саунули. Для себя давно все решила я зеркало долой Не нужна река, в этом деле я Не хочу гадать, буду я сейчас Мужа выбирать, выбирать. Кто поймал букет, тот и суженый. Перекройте вход, и я бегу уже я готова, я... Уже мне на парне гадать, знаю я, где мой оттуда не достать. Я хочу узнать, я хочу спросить, как на пенсию бабушкам прожить. Оплатили мы, коммунальные деньги, ожидаем дни длинные, нелюбимые, без любимого и без света. А для женщин все пожелания, радости, любви, понимания. А в стране родной процветания. Пусть наступит мир. see <laughs> Eu...